Сейчас, дорогие друзья, я думаю, еще в каждом вас в жизни была такая ситуация, вы обо сами принимали мне участь, а же было с постырегачами. Так, Не-не-не, я быть не буду, не. не. Вы что, боже, в Я сейчас пью антибиотики, понимаете, мне нельзя. Нет. Не. Я хочу выпить за здоровье. И все, да, да, как будто никогда не слышали от что впервые. Потому что не будет здоровья, не будет ничего. Все. Вот это сейчас одну и все. Я сказала, я привыкла держать слова, слово. Все. Вот это сейчас одну, все. Так, между первой и второй проверка В принципе, уже не важно. И так, следующее утро. Вы просыпаетесь у себя дома, в чужих спортивках. И начинаете вспоминать. А я поняла, что контингент собрался наш. Когда мы посмотрим на окно и увидим занавески, сорванные с петелек, это же, видимо, вчера пришла. И там же закрывала, закрывала, делала ну еще не все на этом не остановилось. Решила ж скупаться, потому что ж голову намылила, а смыть забыла. И стала такая ванной, так, ванну принимать не буду, потому что же это забуду вонять этот пыльник, затоплю соседей. Я не гордо приму душ. Стала в этот душ, душ же ж поймать нельзя, а это, ну это полбеды. Потом что-то на всем теле синяки, Ч, чья дралась вчера, чья упала. Ты же вспоминаешь, что в этой ванной под душем подскользнулась на мыле и начала эти крылатые качели. И потом... Сидим на своей кровати, возле акваминерали, и каждый из нас в этот момент говорит одну и ту же фразу чтобы я еще когда-нибудь выпила.